Не выбиться из графика и сделать на года. Такая задача стоит перед дорожниками, которые ремонтируют главную Саратовскую улицу. Проконтролировать ход работ на Московскую приехал губернатор Валерий Радаев и глава города Олег Грищенко. Та технология, которая была выработана именно для города Саратова, для Саратовской области, она себя оправдывает. Потому что те дороги, которые мы положили 2 года назад, именно вот такого качества, именно с применением этих технологий, они себя очень хорошо зарекомендовали. Оценивать работу предстоит экспертам, но дорожники в качестве уверены. Асфальтобетон отвечает современным требованиям и выдержит многотонные автобусы, которые раньше деформировали покрытие. Данная технология исключает появление колеи и волнообразных явлений на дороге. Процесс. Долго пролежит такой асфальт? Надеемся, лет 5-7 пролежит. До конца лета в Саратове приведут в порядок оставшийся участок Московской, отремонтируют дороги на некоторых прилегающих улицах, а также заменят полотно на всех въездах в город. Принимаем какие-то решения. Вот город второй год подряд уже более 700 миллионов рублей вкладывает в это направление. По программе дороги в границах города, дворовые территории. Это деньги пойдут дополнительно с областного бюджета. Концепцию отработали. С деньгами у нас получше будет. Мы начнем плиткой укладывать все тротуарные пешеходные дорожки. Особое внимание во время рейда глава города уделил состоянию тротуаров. Их на Московской хотят замостить пешеходной плиткой. Правда, качественного и недорогого материала для нее в области нет. Эту проблему власти города планируют решить в следующем году. Но самое главное, это не скорость выполняемых работ, и не какие-то сроки там, какому-то числу нужно сделать весь объем, а самое главное, это качество производимых работ. Поэтому самое главное до дождей успеть сделать. Отрезок Московской от Чапаева до Рахова планируют открыть для автомобилей уже на этой неделе. А полностью закончить ремонт главной улицы города планируется до конца июля. Роман Базан, Екатерина Молчанская, Олег Буланов. Новости. Телеобъектив.